Фонариков не взяли. Идем по корявой тропе. Ну вот, ничего не видно, короче. Смотрите. Завалы капитальные. Вообще видно. Видите, вот тут осторожно, бревно это вот скользкое, на нем поскальзывалось. Идем, короче, вот с подсветкой это. А так сумерки, короче. И еще идти. Преодолели этот сложный путь с этой тропой. Блин, ну там осторожно надо, действительно, ребята. Там кочки. Вообще. Вот так. Ребята, я после похода выгляжу. Да, тяжело. Красота, костер. Иван что-то рубит, молоток у него. Доходим голышом, короче. Устали после дня трудового. Хорошо около костра. Ходим в сланцах. Ноги пускай отдыхают пружиненькими. Тяжело, ребят, тяжело. Темнота, ребята. Вверху вообще. Ну, звезды иногда проскакивают, но и оттенка это не видно. Ничего не понятно. Ну вот костер еще различим. Ну говори, вот фон-то слышим. Говори. Давай, все включено. Тогда готово. Что можно сказать об этом костре? Корявый этот костер. Такой же корявый, как и тропа. Тут все корявое получается. Но зато рыба есть, тепло есть, дороги, как в России, есть, корявые. Так уж мы далеко не ушли. Единственное, что мы сегодня